А чем у меня тут занимается кошка? Чем она тут гремит? Орех нашла, смотрите. Нашла орех и гоняет орех. А где ж ты его нашла, кошечка? Я даже скажу, где ты его нашла. Ты залезла в подвесной ящик, да, на кухне, и оттуда выкатила орешек, да? Скажи, я тебе ничего не скажу и ни в чем не сознаюсь. Орешек я сама принесла. Откуда, не скажу тебе. А буду им просто играться. И не смею меня его отбирать. А то, что соседи там сейчас придут от того, что я тут тарахчу, ну, это такое дело, да? Вот так.